Всем привет, подписчики! С вами я. Не знаю, как себя называть уже. В общем, я пропадал, я вернулся. В общем, надеюсь, что все будет хорошо, и я дальше начну снимать видео. Так, сегодня мы снимаем Майн. Впервые за историю канала мы снимаем Майн. Я играю на Really World, 41 гриф. Сейчас мы пойдем на базу. Не знаю, что мы сейчас будем делать. Так. В сундучках ничего особого нет. Это не спрашивайте, но по секрету вам скажу, у меня есть секреточка. Ать. Тут мы заходим. Нажимаем кнопочку. И тут тоже нажимаем кнопочку. Не понял. Оп, нажали кнопочку. Ну, в общем, да. Дальше мы идем. Ой, вот сюда. Вот тут вот моя секретная база, но я ее еще не обустроил. Думаю, этим мы и будем заниматься сегодня. Так. Надо бы, наверное, скрафтить сундуки. Дофигища сундуков. Так. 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 И вот так. Все, 32 сундука, неплохо. Но у меня там установлен хом. Так что все вот это вот. Угу. Так что все вот это вот делать не нужно будет. Блин. Ну ладно. Сейчас пока что ставим сундучки. Скажите, пожалуйста, у вас кто-нибудь делал с роутером за последнее время? Ну вот. Ставим сундучки. Вот так вот. Их можно будет открыть. Только нужно будет полублоки поставить. Теперь идем на хом за остальными ресами. Берем кирочку. Доски. Будем переделывать под эти. Под полублоки. Все вот так вот делаем. Вот так вот кирочкой вскапываем. И можно вот так вот делать. Они же будут? Нет, не будут. Значит, нельзя вот так вот делать. Эть. Добываем все снова. Но тут уже по проверенной схеме. Эть. Оп. Так. Вот так вот. Вот так вот. Для красоты тоже ставим. Чтобы было все красиво. Эту базу мне построил друг, все механизмы. Вот. Хороший он у меня. Так. Пока что еще не знаю, что туда складывать было, конечно. Но пока что мы базу делаем. Вот такой вот
бархатный потолочек у нас будет. Так. Вот тут вот ломаем, чтобы все было по красоте. Поставим тут, скорее всего, полублоки. Также. Так. Так. А тут вот можно будет ступеньки сделать. Но тогда уже повыше потолок будет. Вот так вот. И вот туда тоже мы ставим. Наверное, просто блоки. Оп, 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 оп. Так, все. Вроде бы классно получилось. Осталось сделать тут ступеньки, а тут лучше повысить потолок, чтобы можно было прыгать спокойно. Ну все, вот так вот отлично, я считаю. Идем. А, я ж могу крафт прописать. Вот так вот. Сюда. Сейчас вставим. Все, и пройти. Сейчас лучше это все
нас получилось. По-моему, очень даже красиво. Дальнейшее использование базы я вам не скажу, а то вы меня загриферите. Так. Сейчас, наверное, пойдем на PvP-арену. Просто так, по фану. А то скучно. Только кирочку положу. И все, можно идти. Вант пропишем и варп PvP. Ой, имба. Ладно, пойдем дальше. Ну, просто реально скучно. Видели, как засейвился? Сигма же. Нот Сигма. Ой, нифига. Так, бежим дальше. Сейчас попытаемся чекнуть сейчас. Ай, сундучки. О, 1 минута осталась. Можно где-нибудь тут спрятаться, чтобы не было видно. И потом сундучки забрать. Там 2 челика файтятся, кажись. Один он там бежит. Ну, 1,5 минутки у нас еще есть. Интересно, что в сундуках будет. Посмотрим. Так, там кто-то спускается. Надеюсь, меня никто не потрогает тут. Точнее, не убьет. Там ничего. О, челик. Хочу пофайтиться. О, даже 2. Оп, в минусе. Все. Ай-яй. Железный мячик есть. Халява. Девять минут. Ой, секунд. Уходи, мой сундук. Вот тут. Починка. Отлично. Починка. Починка и защита 3. Сейчас нужно это максимально быстро сложить и на варп PvP гнать. Оп. Оп. Тут, надеюсь, никто ничего не забрал. Оп. Нет, блин, забрали. А, понял, он плавает. Он, наверное, хочет с разворота ударить. Понял. Ливало. Ну, кстати, мне кажется, там никто не лутал еще. А, нет, уже залутали, кажется. Оп, минус. Ну ладно. Думаю, пора уже заканчивать. Всем спасибо за просмотр, всем пока, а я не знаю, чем я заниматься буду.
Ладно, давайте. Адьос.